паяльник более похож даже на сварочный аппарат, чем на паяльник. Предназначен для выполнения спаев различных металлов угольным электродом. Включается в сеть напрямую. Состоит из дросселя и диодового моста. Дроссель от лампы ДРЛ 250. Крайне опасен, потому что не имеет гальванической развязки с сетью. Такой способ сварки применялся в 50-х годах в бытовой радиоаппаратуре. Вот фрагмент лампового приемника тех годов. Мы видим характерные спаи на кончиках радиодеталей. Этот вид соединения самый надежный. На примере ремонта китайского обогревателя я покажу принцип работы. Закрепляем плюсовой провод на спирали, а минусовым электродом, в данном случае взят из батарейки, делаем спаи. Почему выбрано такое высокое напряжение? Потому что спираль не перегорает ввиду малого тока в цепи. Так можно соединять медные провода. Спай получается очень крепким и очень надежным, без применения каких-либо припоев и флюсов. Видим такой же шарик, как и в радиоприемнике. Также можно сваривать и радиодетали при необходимости. В основном этот метод применяется для спаев нихрома, в паяльнике, например, в обогревателях, там, где скрутка ненадолго. Еще раз повторяю, на электродах 220 вольт. Далее поговорим